каждый воспринимает этот мир по-своему. Кто-то через свои мысли, кто-то через чужие, кто-то через песни и стихи. Вот бывает так, услышишь какую-нибудь песню или стихотворение и понимаешь, вот оно. Не понимаешь, а чувствуешь. Вот то, чего тебе так не хватало. Ходишь потом и светишься целый день. В бананово-лимонном Сингапуре в буре, когда поет и плачет океан и гонит в ослепительной лазури птиц даль караван. В бананово-лимонном Сингапуре в буре, когда у вас на сердце тишина, вы брови темно-синие нахмурив, тоскуете одна. Там-там, та-дай-ди-дам, ра-та-та-та-та-да-дам, там-тай-дам, и нежно вспоминаю иное небо мая. Слова мои и ласки, и меня. Вы плачете и в это, что песня недопета, что это лето где-то унеслось в мечту, и нежно замирая под крики попугая, как дикая магнолия в цвету. Вы плачете и в это, что песня недопета, что сердце не согрето без любви огня. Там-там, та-дай-ди-дам, ра-та-та-та-да-дам, там-тай-дам, в банановом и лунном Сингапуре в буре, когда под ветром клонится банан, вы грезите всю ночь на желтой шкуре под вопли обезьян. В бананово-лимонном Сингапуре в буре запястьями и кольцами звеня, магнолия в тропической лазури, вы любите меня. Там-там, та-дай-ти-дам, ра-та-та-та-та-дам, там-та-дам. Вы, наверное, подумали, что я болен. Да нет. Физически я абсолютно здоров. Вот душа моя болит. Для тела придумали палочки, костыли, о, кресло-каталки. А с душой что делать? Меня зовут Энтони Пилс. Я исполняю не свои песни. Свою еще не написал. Видимо, не для кого было. Сердце красавиц склонно к измене и к перемене, как ветер мая. Клятвами страстными сердце взволнует, этими ж губками лжет и целует. Можно сердиться, можно браниться, но не влюбиться все же нельзя. Все же нельзя. Если вам, милая, не изменила, значит, бесспорно, изменит скоро. Ласки их любим мы, хоть они ложны,
жить невозможно без наслаждения. Пусть же смеются, пусть увлекают, но изменяю им прежде я. Им прежде я. Какая легкомысленность средневековая. Нет, 19 век. Слушайте, а вам сейчас не хочется ничего такого легкомысленного сделать? А? Ну, что потом было, чего стесняться? Что было, что вспомнить, а? А то вы как подумаете, что мне-то уже вот мне уже 30, 40, 60, 70, 80, 90, 100 лет. Печень болит. Да ты не пей. Пробку понюхай, радости тебе своей хватит. Да? И вперед. Пой. Танцуй, как можешь. Разыгрывай, кого можешь. И главное. Главное. Люби. Люби! Я буду долго гнать велосипед. В глухих лугах его остановлю, нарву цветов и подарю букет той девушке, которую люблю. Нарву цветов и подарю букет той девушке, которую... Это моя мама. Я ей скажу с другим наедине, о наших встречах позабыла ты, и потому на память обо мне возьми вот эти скромные цветы, и потому темно на память обо мне возьми вот эти скромные цветы. Она возьмет и снова в поздний час, когда печаль сгущается и грусть, она пройдет, не поднимая глаз, не улыбнется даже, ну и пусть. Она пройдет, не поднимая глаз, не улыбнется даже, ну и пусть. Я буду долго гнать велосипед, в глухих лугах его остановлю. Я лишь хочу, чтобы взяла букет та девушка, которую люблю. Я лишь хочу, чтобы взяла букет та девушка, которую... Я вызываю вас. У меня в детстве был друг.
Серега. Он был чертовским выдумщиком. Серега! Слушайте, а вы сегодняшние мамы, папы, дедушки, прабабушки, вы мечтаете сегодня? Кто-нибудь мечтает в этом зале? Все. Жизнь кончилась. А? А в семечках? А, все мечтают. Ну вот вы. О чем мечтаете? О мире во всем мире. Класс. Класс. Так. А вот вы о чем мечтаете? Счастье. О чьем? Правильно, согласен. А вы о чем мечтаете? Я никому не расскажу. Во, у него сбудется. Все мечтают, конечно. Каждый. Каждый о своем. Во, вспомнил. Сказка по лесу идет, сказку за руку ведет. И из реки выходит сказка, из трамвая, из ворот. Это что за хоровод? Это сказок хоровод. Сказка умница и прелесть с нами рядышком живет. Чтобы снова добрый злого победил. Чтобы добрый, чтобы злого стать хорошим убедил. Чтобы добрый, чтобы злого стать хорошим убедил. Ах, за мной и за тобой сказки бегают гурьбой. Обожаемые сказки слаще ягоды любой. В сказке солнышко горит, справедливость в ней царит. Сказка умница и прелесть, ей повсюду путь открыт. Чтобы снова доброе слово победил. Чтобы добрый, чтобы злого стать хорошим убедил. Чтобы добрый, чтобы слово стать хорошим убедил. Сказка по лесу идет, сказку за руку ведет. Из реки выходит сказка, из трамвая, из ворот. Чтобы снова добрый злого победил. Чтобы добрый, чтобы злого стать хорошим убедил. Чтобы добрый, чтобы слово стать хорошим убедил. Серега. Он был большим мечтателем. Это вода. Ах, война, что ж ты сделала, подлая? Стали тихими наши дворы. Наши мальчики головы подняли, повзрослели они до поры. На пороге едва помаячили и ушли за солдатом. Солдат, до свидания, мальчики. Мальчики, постарайтесь вернуться назад. Вы не прячьтесь, вы будьте высокими. Не жалейте ни пуль, ни гранат. И себя не щадите вы. И все-таки постарайтесь вернуться назад. Ах, война, что ж ты сделала, подлая? Вместо свадеб разлуки и дым. Наши девочки платьица модные раздарили сестренкам своим.
сапоги. Ну куда от них денешься? Да зеленые крылья погон. Вы не слушайте сплетников. Девочки, мы сведем с ними счеты потом. Пусть болтают, что верить вам не во что, что идете войной наугад. До свидания, девочки. Девочки, постарайтесь вернуться назад. Постарайтесь вернуться назад. Война. Мы все время с кем-то воюем. С коллегами. С соседями. С тараканами на кухнях. И в головах. Слушайте, нельзя как-то по-другому? Ну, к примеру, подарила Франция Америке к столетию американской революции статую свободы. Ну здорово же, правда? Ну здорово! А представьте себе, что та же Франция за 100 лет до этого подарила по статуе и Америке, и Англии. Бонжур! Бонжур! Слушайте, а в жизни тоже так можно? Ну вот, захотелось вам кого-то обругать, а вы налейте ему сока. Захотелось кого-то стукнуть, а? Ну, хотелось когда-нибудь стукнуть кого-нибудь? Ну, хотелось или нет? Ну. А ты бы вместо этого подарил бы ему, ну, котенка. Хватит воевать. Хватит. Наплевать, наплевать, надоело воевать. Ничего не знаю, моя хата с краю. Моя хата маленькая, печка да заваренка. Зато не казенная, а своя законная. Ты Ерема, да я Фома, ты мне слово и эти два. А бумажечку твою, да я в махорочки набью. Ты народ, и я народ, а мне Милка дома ждет. Пусть я ее любимую приеду заедираю. Слава тебе, Господи, да настрелялся до сети. Для своей, для Милушки, чуток оставлю силушки. Наплевать, наплевать, надоело воевать. Были мы солдаты, а теперь до хаты. Объехать землю или пройти.
пешком или в седле, не подарив ничьей стране души своей вполне. Жить меж людей, но не с людьми. И в каждой стороне предаться радостям любви, но никогда вполне. Войти в кумирню или в храм, коснуться тайн святых, но ни кумирам, ни богам не верить дум своих. Иметь везде знакомых круг и никогда друзей. Ты сам себе и бог, и друг, и раб судьбы своей. И вот однажды от дорог устав или просто так спросить: а где же твой порог? Где твой родной очаг? И тут понять в конце концов и помнить об одном, что небо — вот твой отчий кров, а этот мир — твой дом. Дамы и господа, сейчас вы услышите трагическую, но поучительную историю про мальчика Бобби, который любил. Да, любил деньги. С рождения Бобби поймальчиком был. Хороший мальчик. Имел Бобби хобби, он деньги любил. Правильно. Любил и копил. Молодец. Все дети, как дети, живут без забот. Так, золотое детство, да? А Боб на диете не ест и не пьет. Почему не ест и не пьет? Копилку кладет, молодец. Деньги, деньги, дребеденьки, позабыв покой и лень. Делай деньги, делай деньги, а остальное все дребедень, а остальное все дребедень. Что дальше было? Где шиллинг? Где фунтик? А где-нибудь фунт? Стал Бобби мошенник, мошенник и плут. Почему мошенник и плут? Скопил целый пуд, молодец. Но в том-то и дело, что он не один. Что значит не один? Кто больше всех деньги на свете любил? А, наш человек, он это забыл. Деньги, деньги, дребеденьки, позабыв покой и лень. Делай деньги, а остальное все дребедень, а остальное все дребедень. Дамы и господа, подайте кто-нибудь, кто сколько может. Это что, издеваешься, что ли? Я серьезно. У меня нет времени. Быстрее, пожалуйста. У меня нет времени столько. Ну что, в самом деле? Да-да-да. Так. Всего 5. Годы тренировки. Все? Знаете что? Заберите. Кто тут еще бросался деньгами? Сколько бросил? На, держи. Я знаю. На, забери свои копейки. Держи. Ну, вам, конечно, спасибо. А ничего, я буду тут стаканчик. Безжалостно. Безучастно. Без совести и стыда. Воздвигли вокруг меня глухонемые стены. Я замурован в них. Как я попал сюда? Разуму в толк не взять случившиеся перемены. Я мог еще многое. Кровь еще горяча. Но я пропустил строительство. Видимо, мне затмило. Я не заметил кладки растущего кирпича.
исподволь, но бесповоротно. Я отлучен от мира. Призрачно все в этом мире бушующем. Есть только миг, за него и держись. Есть только миг между прошлым и будущим. Именно он называется жизнь. Вечный покой сердце вряд ли обрадует. Вечный покой для седых пирамид. А для звезды, что сорвалась и падает, есть только миг, ослепительный миг. А для звезды, что сорвалась и падает, есть только миг, ослепительный миг. Пусть этот мир вдаль летит сквозь столетия, но не всегда по дороге мне с ним. Чем дорожу, чем рискую на свете я? Мигом одним, только мигом одним. Счастье дано повстречать и беду еще. Есть только миг, за него и держись. Давайте вместе. Есть только миг между прошлым и будущим. Именно он называется жизнь. Есть только миг между прошлым и будущим. Именно он называется жизнь. Видел сон я. Как будто стою в голубом и прохладном раю. И похож этот рай и закат на тенистый таврический сад. Только больше цветов и воды, и висят золотые плоды на ветвистых деревьях его. А вокруг тишина, торжество. Я проснулся и вспомнил тот час о морях, разделяющих нас, о письме, что дойдет через год или вовсе к тебе не дойдет. Ну скажите, почему, отчего на душе тишина, торжество? Словно ты прилетала ко мне в этом солнечно-лиственном сне, словно ты прилетала сказать, что недолго уже ожидать. Счастье вдруг в тишине постучалось в двери. Неужели ты ко мне? Верю или не верю? Падал снег, плыл рассвет, осень моросила. Столько лет, где тебя носила? Вдруг, как в сказке, скрипнула дверь.
все мне ясно стало теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Мерз я где-то, плыл за моря. Знаю, это было не зря. Все на свете было не зря. Не напрасно было. Ты пришло и сбылось, но не жди ответа. Без тебя как жилось мне на свете этом? Тот, кто ждет, все снесет, как бы жизнь ни била, лишь бы все, это все не напрасно было. Вдруг, как в сказке, скрипнула дверь. Все мне ясно стало теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Мерз я где-то, плыл за моря. Знаю, это было не зря. Все на свете было не зря. Не напрасно было. Как в сказке скрипнула дверь. Все мне ясно стало теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Мерз я где-то, плыл за моря. Знаю, это было не зря. Все на свете было не зря. Не напрасно было. Что вы сидите? Вставайте, танцуйте. Давай, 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 давай. Ну что ты ешь, Света? Почему? Ну что это такое? Что вы, что с ум... Запыхался. Фу. Зарядку давно не делал. Слушайте, вы зарядку делаете? Да? Ну, поднимите пальчик, кто делает зарядку. Маловато, маловато. Маловато. А ну-ка встать всем быстренько. Встали, встали. Никто не сидит, давайте. Дима, поднимайся, давайте. Супруга, давайте. Вперед, вперед. Мамочка, ты посиди. Вставайте, вставайте. Отлично. Так, все встали, да? Ну, фотографы могут сидеть. Хорошо. А теперь, внимание, зарядка. Внимание. Приготовьтесь к выполнению гимнастических упражнений. Приготовьтесь, пожалуйста. Выпрямитесь. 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 Повыше. Повыше голову. Плечи слегка назад. Слегка назад. Ноги поставьте на ширине. На ширине плеч. Руки согните перед грудью. Пальцы соприкасаются. Локти в стороны. Сжимая пальцы в кулаки, разогните руки в стороны. Потянитесь, вдохните. Раз, два. Разжимая пальцы, согните руки перед грудью. Выдохните. Три. Четыре. Продолжаем. И... Руки в стороны. Потянуться. Руки согнуть. Мышцы расслабить. Вдохнуть. Побольше прогнуться. Выдохнуть. Вернуться в исходное положение. Продолжайте, продолжайте. Не останавливайтесь. Я тут уже напрыгался, а вы сидели. Три. Четыре. Еще раз. Умницы, молодцы. Ладно, садитесь. Я тебя потом угощу. Вдох глубокий, руки шире, не спешить. Три-четыре, бодрость, духа, грация и пластика. Общее укрепляющее, утром отрезвляющее, если жив пока еще. Гимнастика. Если вы в своей квартире, лягте на пол. 3-4. Выполняйте правильно движения. Прочь влияние извне. Привыкайте к новизне. Вдох глубокий до изне. Мажения. Очень вырос в целом мире грипповирус. 3-4. Ширится, растет заболевание. Ежели хилый сразу в гроб. Сохранить здоровье, чтоб. Применяйте, люди, оп. Тирания. Если вы уже устали, сели, встали, сели, встали. Да не будьте же мрачными и хмурыми. Если очень вам не имется, обтирайтесь, чем придется. Водами займитесь процедурами.
Не страшны дурные вести, мы в ответ бежим на месте. Выигрыши даже начинающие. Красота! Среди бегущих первых нет, и отстающих бег на месте общепримиряющий. Красота! Среди бегущих первых нет, и отстающих бег на месте общепримиряющий. Оценили зарядку, а? Утречком встал. Вдох там, да, руки. Зарядился и пошел. Вперед. Ребеночка в садик, сам на работу, встречи, магазины, туда, сюда, обратно. Ребенка потом из садика домой накормить, зубы почистить, спать уложить. Лежит. Смотрит на тебя. Ложкой снег мешая, ночь идет большая. Что же ты, глупышка, не спишь? Спят твои соседи, белые медведи, спи и ты скорей, малыш. Спят твои соседи, белые медведи, спи и ты скорей, малыш. Мы плывем на льдине, как на бригантине, по седым суровым морям. И всю ночь соседи, звездные медведи, светят дальним кораблям. И всю ночь соседи, звездные медведи, светят дальним кораблям. Угомонился, заснул. У него сейчас самые главные слова — мама и папа. Его любовь безусловна, и ты сам рядом с ним становишься немножко лучше. Потому что все лишнее, оно улетучивается куда-то само по себе. И рядом с тобой лежит, посапывает маленькая вселенная. И ты рядом с ним превращаешься незаметно для себя в маленькую планету на одной из ее орбит. В самом центре души, где-то там в глубине, что-то вдруг встрепенулось надежде, поверь. В самом центре души, там, где лишь иногда, по ночам, открывались мне двери. Но сейчас я не сплю. Я не сплю. Я не сплю, сокровенную мысль не гоня. Я себе говорю, что кого-то люблю. И дай Бог, чтоб того, кто полюбит меня. Ему сейчас 5 лет, скоро 6. У нас с ним хорошие отношения. А как они будут дальше развиваться, отношения? Я, знаете ли, своим родителям доставил хлопот, да, мам? Но я их очень люблю. Думаю, что не может быть иначе. Я так считаю. Вы знаете, я должен извиниться перед вами, потому что вначале я сказал, что не написал ни одной песни. Но одну я все-таки написал. Снилось мне, что старик я древний, что беспомощный, убогий,
что остался один в деревне. И не ходят больные ноги. Я лежал на палатях грязных, полумертвый и полуголый. Вспоминалось мне о разном: детство, юность, любви, уколы. Я уже не кричал, не бился, слезы кончились под ресницей. Белый дым над избой клубился под смертельною колесницей. И мгновенье, окутав счастьем, моя мама ко мне явилась и промолвила только: «Здравствуй!» И в безвремени растворилась. Я вскочил на худые ноги, но очнулся и закачался, и, забыв о себе убогом, снова к памяти обращался. Там стояла моя родная, жизнью вымученная мама, и смотрела она, не моргая, сквозь меня и оконную раму. Я проснулся и без оглядки побежал, полетел к ее дому. Слава Богу, что все в порядке. Так привычно и так знакомо. Мама спит под большим одеялом, а папы нет, он в ночную смену. Все привычно и как бывало. Я сажусь у окна под стену и встречаю рассвет украдкой. Солнце гладит мои ресницы, и тянусь в полудреме сладко, улыбаюсь, мне что-то снится. Мама, папа. Это слова, которые важны в любом возрасте, мне кажется. Однажды в одной из израильских больниц я наблюдал одного, видел, просто повстречался очень-очень пожилой человек. Он лежал на кровати в коридоре, в палатах не было места, была какая-то эпидемия. И он всю ночь повторял одну и ту же фразу: «Има рахмунес». «Има рахмунес». В таком свободном переводе с идыша это «мама, пожалей», «мама, утешь». Он повторял это всю ночь. Я подумал, вот если я доживу до таких преклонных лет и останусь совсем один, смогу ли я обратиться еще к кому-нибудь, кроме мамы? Пока земля еще вертится, пока еще ярок свет, Господи, дай же ты каждому, чего у него нет. Умному дай голову, трусливому дай коня, дай счастливому денег и не забудь про меня. Пока земля еще вертится, Господи, твоя власть, дай рвусь
рвущемуся к власти на властвоваться всласть. Дай передышку щедрому хоть до исхода дня. Каину дай раскаянье и не забудь про меня. Я знаю, ты все умеешь, я верую в мудрость твою. Как верит солдат убитый, что он проживает в раю? Как верует каждое ухо тихим речам твоим? Как веруем мы сами, не ведая, что творим? Господи, мой Боже, зеленоглазый мой, пока земля еще вертится, и это ей странно самой, пока ей еще хватает времени и огня, дай же ты всем понемногу и не забудь про меня, и не забудь про меня. Мне кажется, ну помните, как в этой поговорке, да? На Бога надейся. Как там дальше? Сам не плашай. Мне кажется, ну в любом возрасте нужно что-то делать. И отчаянно надеяться. Отчаянно. Нет, я не плачу и не рыдаю, на все вопросы я открыто отвечаю. Что наша жизнь игра, и кто ж тому виной, что я увлекся этой игрой. И перед кем же мне извиняться, не уступают, я не смею отказаться. И разве мой талант и мой душевный жар не заслужили скромный гонорар? Пусть бесится ветер жестокий, в тумане житейских морей белеет мой парус такой одинокий на фоне стальных кораблей. И согласитесь, какая прелесть, мгновенно в яблочко попасть, почти не целясь. Орлиный взор, напор, изящный поворот, и прямо в руки запретный плод. О, наслаждение, скользить по краю. Замрите, ангелы, смотрите, я играю. Грехов моих разбор оставьте до поры. Вы оцените красоту игры. Пусть бесится ветер жестокий, в тумане житейских морей белеет мой парус такой одинокий на фоне стальных кораблей. Я не разбойник и не апостол, и у меня, конечно, тоже все непросто. И очень может быть, что от забот своих я облысею раньше остальных. Но я не плачу и не рыдаю, хотя не знаю, где найду, где потеряю. И очень может быть, что на свою беду я потеряю больше, чем найду. Ах, пусть бесится ветер жестокий, в тумане житейских морей белеет мой парус такой одинокий, в тумане житейских морей белеет мой парус такой.
реки. О! На фоне стальных кораблей пройдет. В тумане житейских морей